Привіт, друзі, мене звати Василь Пихньо. Я журналіст, і ви мене могли бачити на різних українських виданнях з аналіткою по полю бою. Я завжди намагаюся піднімати актуальні питання щодо того, що відбувається. Конкретно зараз ви на моєму особистому youtube каналі, на який я закликаю вас усіх друзі, підписатися, також писати свої коментарі, підтримувати всіляку мою особисту роботу, тому що я її роблю. Ось. Тільки своїми двома руцями, е, відповідно, буду радий усім уподобайкам, усім підпискам, коментарям, спонсорством моєї спільноти, коли хочете підтримати, то ось тут нижче під цим відео є кнопочка спонсорувати таким чином. На щомісячній основі можете стати донатором е, моєї діяльності. Отже, про що далі я би хотів поговорити сьогодні? Е, про велику загрозу, яка з'явилася е, нещодавно, хоча не можна сказати, що вона нова, але нещодавно вона стала вкрай загрозою. Це російські розвідувальні дрони, які дуже глибоко залітають до наших українських телів від них страждають уже не лише військові, але й наприклад цивільні: Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон. Всі ці міста прекрасно знають. Суми Чернігів, всі ці міста прекрасно знають про те, що зараз а, чимала кількість розвідувальних дронів противника літає над їхніми головами, і чомусь ми з ними не справляємося. Чомусь ми їх збити не можемо. А, направду з цією проблемою потрібно боротися дуже і дуже серйозно, тому що що ми не отримали, чи це буде сім. Батарей Петріотів, чи це будуть якісь танки, чи це будуть бойові броньовані машини, неважливо про все ворог буде знати, якщо він буде безперешкодно сканувати наш повітряний простір. Відповідно про цю проблему, яка вочевидь вирішення якої лежить не в публічній площині, але принаймні ми маємо формувати публічний запит на те, щоб такі речі вирішувалися. Я в ефірі. На хвилях радіо НВ, де ви мене теж можете чути зустрічати. Поговорив із відомим в Україні фахівцем у галузі радіоелектронної боротьби Сергієм Флешем. Сергій безкресно флеш. Він має свою телеграм-спільноту, на яку друзі я вас теж закликаю підписатися в описі до цього. відео є посилання на неї. Чому та тому, що Сергій дуже часто. Рекомендує рішення, які потребують масштабування для захисту від тієї чи іншої загрози противника. Зокрема, конкретно в цьому в цій розмові він згадав і про е, такий український засіб, який називається цукорок. Ось такий це детектор дронів. Він дозволить виявити принаймні просигналізувати, коли летить дрон, що це за дрон, і знаючи паттерн поведінки, як це поводити, військовослужбовці відповідно зможуть відповідно зреагувати на таку загрозу. Зараз ми принаймні можемо, хоча би не активно. Але якось реагувати на цю загрозу. І, відповідно про цукорок флеш говорить в кінці, тому дослухайте, додивіться це відео до самого завершення нашої бесіди. Ну і звісно, що читайте, черпайте інформацію з телеграм-сторінки Сергія Біскреснова. Чому це важливо? Тому що зараз просто маса запитів іде. Я теж як і волонтер отримую. Ну, десятки запитів ледь не щодня з потребою щодо засобів радіоелектронної боротьби, придушення дронів, взагалі детекції дронів, якоїсь роботи із дронами всі шукають рішення, але от саме про найбільш дієві такі елементи у своїй спільноті Сергій Флеш пише. Отже, далі ми говоримо з ним про небезпеку розвідувальних дронів в широкому сенсі, як і протидіяти в більш вущому, зокрема, і для військовослужбовців, і тим, хто їх їм допомагає. Ваша увага на екран, друзі. Нагадую, подобайки, коментарі, підписка, спонсорство. Сергей, насколько это справді сейчас есть проблема и чему она выникла? Ну, безусловно, для нас эта проблема очень гигантская, очень грандиозная. Потому что наш противник постоянно пытается нащупывать какие-то наши уязвимости. Например, так как он нащупал нашу уязвимость в области применения КАБов, с которыми нам сложно бороться, также он нащупал нашу уязвимость в области борьбы с малыми БПЛА. Причем стоит заметить, что если раньше у россиян был в основном Орлан, еще там полтора года назад это практически было 90% всех БПЛА, бы разведывательных в небе, это Орлан. Но чтобы мы понимали, Орлан это большое крыло, которое хорошо видно радиолокационным станциям, оно имеет большой процент отражения. И немаловажно то, что он бензиновый. То есть у него бензиновый двигатель, он нагревается очень сильно, он оставляет за собой струю горячего воздуха. И поэтому такой БПЛА достаточно заметен нашим средством ППО. В том числе даже банально маленькие позорка могут на него навестись. Новое поколение БПЛА, о которых мы говорим, это БПЛА класса зала в первую очередь и Суперкам. Это два основных флагмана Российской Федерации, они полностью собраны по современным технологиям на основании 100% импортных комплектующих. И они оснащены электродвигателем. То есть они могут летать на расстояние до 60 километров по заявленным характеристикам. Некоторые фиксируют их даже дальше на 70-80 километров. Могут находиться в воздухе порядка 4-5 часов. Соответственно, скрейсерскую скорость имеют 80-120 километров в час. И именно эти БПЛА мы видим над нашими тылами и нашими городами причем для нас это очень большая проблема представьте себе что наш противник круглосуточно э, имеет возможность наблюдать за всем тем что происходит в тылу мы их видим над э, Запорожьем, мы их видим над черниговым над Одессой даже. Вот самое удивительное, что ребята над Одессой наблюдают практически каждый день, каждое утро. Это 65 километров от Крыма, туда долетает суперкам из зала и кружат над Одессой, выслеживая наши цели. Ну и, конечно, это все фронтовые города, в том числе прифронтовые Чернигов, Харьков. И вся прифронтовая зона 50-60 километров. То есть эти БПЛА, они более маленькие, они не оставляют горячего теплового следа, более незаметные И, скажем Так, це нове покоління розвідування Лібепола тоді виникає питання. Як так стається, що вони ну, просто з логіки, так? Звичайно, спостерігача є лінія фронту, яка супернасичена і військами, і стрілецькими різними видами зброї, і мобільні вогневі групи, вочевидь, там працюють. Є переносні зенітні ракетні комплекси, є статичні зенітні ракетні комплекси. Як так стається, Сергію, що ці дрони долають цей передовий рубіж? Ну, первая причина, почему этот вопрос стал актуален, потому что их просто стало много. То есть, когда их было мало, мы не так часто фиксировали, их производство в России налажено, они их выпускают серийно потоком, поэтому они абсолютно могут смириться с тем, что какой-то большой процент этих БПЛА будут сбиты при перелете фронта. Но, тем не менее, какой-то какой часть удается прорваться, и это связано основной причиной, то, что у нас нет специфических средств ППО для, для борьбы с с этими малыми БПЛА. То есть, во-первых, их надо зафиксировать. Э, Во-вторых, их надо чем-то сбить, атаковать. Э, вот э, у нас были, скажем так, эффективные комплексы наших союзников, но, к сожалению, сейчас у нас с этим дефицит БК. Потому что мы понимаем, что нужно э, создать облако, ну, давайте так скажем, осколков в воздухе, которое сможет поразить это БПЛА. Потому что стрелять какими-то ракетами, которые эффективны, например, для самолетов, вертолетов, ну, по малым БПЛА размером, там, образно говоря, метр, там, на два-три это, ну, неэффективно. Вот. Поэтому, в первую очередь, у нас наблюдается дефицит специфического оружия, который поражает вот эти самые малые БПЛА. А во-вторых, у нас наблюдается дефицит крупного рэба, потому что, ну, в том числе и рэба, и рэра, потому что мы имеем техническую возможность подавлять каналы управления этих БПЛА, но для этого этот рэб должен быть везде. Пролетая фронтовую зону, естественно, что этот рэп может быть эффективен там, в ближайшей полосе, вот, ну, так, в прямой видимости да, до БПЛА. То есть, когда этот БПЛА уходит до 40-50 километров в тыл, то там на него может повлиять рэп, который находится там в тылу. А, соответственно, мы не можем все тылы закрыть рэпом. Это нереально. То есть ну, ни в одной стране мира нету столько рэпа, чтобы закрыть там всю территорию на всех частотах. И поэтому это стало глобальной проблемой для нас. И проблема в том, что заключаются в том, что вот как раз вы вы озвучили, то есть они имеют возможность высматривать все наши цели и, например, любой бензовоз наш военный, если мы видим, что это бензовоз, а его невозможно скрыть, он рано или поздно приведет хранилище топлива. Любая военная машина, если она военная машина, она приведет к, к воинской части. Это все понимают. Так, например, россияне атаковали наш Патриот, который выследили. Они его выслеживали очень долго, упорно и таки выследили. И если цель стационарная, то сразу она моментально атакуется Искандером. Если она действительно важна, эта цель, то Российская Федерация наладила, скажем так, вот этот процесс взаимодействия аэроразведки и ракетных войск. Если эта цель приоритетная, то есть мы видели все видео, как были уничтожены наши вертолеты, которые опустились для дозаправки. Там 30 километров 40 от фронта, то есть три вертолета не успели приземлиться и через считанные минуты они были атакованы искандером. То есть все, к сожалению, у них организовано, поэтому я сейчас э, призываю, знаете, к чему? Э, к тому, что если мы не можем, например, бороться по каким-то причинам с этими БПЛА сбивать, но мы хотя бы должны минимизировать риски от их неработы. Я сейчас тот военным говорю, если над вами находится вражеский БПЛА разведчик, мы играем в игру замри. То есть все э, не ходят по позициям, пушки не стреляют, машины не ездят, ничего не происходит. Такой БПЛА разведчик, он пролетит над э, этой местностью, он посмотрит, что там нет для него объектов интереса и улетит в другое место. Поэтому, э, если мы какое-то время не можем активно с ними бороться, мы должны хотя бы их вычислять, а мы можем это вычислять, потому что любой БПЛА передает радиосигналы фактически. Да, они умеют летать в режиме радиомолчания. Но они все равно должны передавать видеокартинку, должны передавать информацию телеметрии о том, где они находятся, какое состояние у них бортовых систем. Поэтому мы имеем возможность по определенным признакам вычислять их примерное местоположение. И надо передавать нашим войскам, не только войскам, это теперь касается и гражданских. То есть недавно, например, россияне показали видео, как они в Харькове разнесли железнодорожный подъезд топлива. То есть они просто висели над железной дорогой и дожидались пока туда приедут 6 цистерн. Вот локомотив, тепловоз припер туда 6 цистерн, сразу они посмотрели, а как они нашли это место, они посмотрели, куда ездят военные заправщики за топливом. То есть все очень просто. И мы говорим о том, что сейчас не только военные в тылу должны думать немножко головой о том, что они делают, а гражданские, которые попадают в зону риска, а это 50 километров фронтовая полоса, которые работают на снабжение и обеспечение военных, должны тоже включать голову и понимать, что они тоже находятся под углом. То есть это пути логистики. Сейчас россияне очень активно атакуют нашу строительную технику. Они понимают, что мы уходим в оборону. Наша вся техника привлекается для сооружения линии обороны. Поэтому для них, если как это вот не странно звучит, для них сейчас, например, пять экскаваторов и пять бульдозеров, они не менее приоритетны, чем танки. То есть они их отслеживают. Они отслеживают, куда эта техника едет. Они э, вычисляют моменты, когда эта техника становится куча-кучна и уничтожают его. Поэтому я опять же призываю, постоянно, если над вами БПЛА находится разведчик, то не надо останавливаться, не надо допускать скучности техники на трассе, в поле, на дороге, потому что на все Искандеров не хватит. А атаковать что-то 40 километров от фронта, ну, не так много есть, чем... -то. А знаете, Сергей, я вот встречал такие комментарии, про те, вот, много ну, людей пишут, моля, запитання. а чем можно бороться с этими разведывательными малыми дронами, например, спортивной авиации, Авіацію, якщо її піднімати і там кулеметами на них полювати, або піднімати навіть нас зараз з'являється коментар у Ютубі Андрій Безсмертний пише, а малою авіацією можна забезпечити напередіє ребом підняти вверх для того, щоб цей рев впливав на російські БПЛА? Ну смотрите, у мене була перша мисль о том, как с этим можно бороться. Примерно аналогично, потому что мы все думаем в одном направлении. То тобто, есть я у себя написав ряд постов на цю тему, і от, наприклад, в тому числі цифрова трансавація міністерства мене услышала. И Федоров огласил сейчас большой глобальный конкурс по стране для всех разработчиков БПЛА э, с, такой, с таким посылом, чтобы мы придумали БПЛА, которая будет охотиться за российским БПЛА. Потому что если, например, те же шахеды, они летают достаточно быстро, то самолеты-разведчики, они обычно барражируют в воздухе со скоростью примерно 80-70 км в час а то даже меньше, и строится достаточно легкой добычей, поэтому мы сейчас думаем, во-первых, как их выявлять в воздухе, а во-вторых, чем их уничтожать. Вот. Стоит, скажем так, заметить, что ну, мы не можем, скажем так, они могут появляться в любых местах, на любых направлениях, поэтому мы не можем держать в готовности, например, большую авиацию по всем направлениям. То есть, да, мы можем, например, как вот э, слушатели подскажут, мы можем держать, особенно мне кажется, более популярно будет иметь малую авиацию в формате вертолетов, геликоптеров. То есть, типа с них можно удобно атаковать, вычислять. Поэтому, если мы будем на фронтовые города держать эти, скажем так, вертолеты, чтобы сбивать э, эти бапола, это будет эффективно. Но тут же наступает следующая проблема. Противник это тоже увидит. И вот эти вот вертолеты, скажем так, э, самолеты, они станут тоже целью, потому что прифронтовые города э, находятся на расстоянии 20-30-40 километров, и противнику достаточно легко будет какими-то ракетами, системы воздух-воздух, то есть уничтожать наши вот вертолеты банально, которые выполняют эти задачи. Поэтому тут, тут вот, э, очень все сложно. Я считаю, что самый простейший способ – это иметь определенные малые дроны формата там, FPV или крыльев FPV, чтобы мы могли находить эти цели в воздухе российские, их атаковать, уничтожать. Ну от власне, ви сказали, що зараз Мінцифра займається цим проєктом дрони, які будуть полювати за дронами. Це справді зараз один із тих проєктів, який є в розробці. Сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо і вирішити це питання, тому що з одного боку, якби багато рішень цих проблем є в руках партнерів, тобто ті засоби зенітні, якими ми вражати подібні дрони, як ви кажете, зараз у нас дефіцит БК до них, але постійно покладатися на партнерів. Ну, ми теж не можемо і не можемо бути від них залежними. А ця проблема. Лема вона об'єктивно стала зараз доволі таки нагальною та серйозною. Сергій, в мене на сам кінець питання не по розвідувальних дронах, а от щодо коментаря командира батальйону безпілотників 3-ї штурмової Вадима Мазевича він буквально сьогодні виступав і сказав, що росіяни зараз прогресують і в використанні дронів, я так розумію, і FPV, і можливо, інших дронів видів застосовують мобільний зв'язок на додачу до всього того, що вони зараз мають якісь системи навігації на них. Наскільки це масова ситуація по мобільному зв'язку? Ну вот этот вот образец попал мне в руки. Я тоже написал также пост про нем. И вот, скажем так, многие люди увидели эту информацию. Мы получили, слили, скажем так, и данные и сим-карты, и данные и дамп полетного контроллера. Я могу сказать так, что эти случаи нечасты, потому что, чтобы применять нашу мобильную сеть связи, она должна быть достаточно стабильной и устойчивой. И не на всех фронтах это работает, но мы, например, знаем, что есть такие участки фронта, ну, взять Херсон, да, например, когда между, между нами и противником буквально километр Днепра, все, все, что он ну, разделяет нас. И поэтому в таких вот местах, конечно, не могут использовать нашу собственную мобильную связь для того, чтобы атаковать, но это не будет, скажем так, массово. Я скажу еще, что россияне, они постоянно ищут наши уязвимости. Вот я, например, сегодня написал пост э, о том, как россияне отправляют ретранслятор посредник. Давайте я вам расскажу нашим э, служителям, это тоже будет интересно. Вот смотрите, есть, например, э, оператор э, дрона FPV, и есть FPV, которые летают за линию фронта, атакуют э, противника. Например, там на 4-5 километров. И естественно, с той стороны есть средства рэпа рэп-купола, которые подавляют летающие FPV. И вот э, что придумали россияне: они отправляют ретранслятор на половину пути. Этот ретранслятор для FPV зависает над нашими позициями высоко в небе. Но ну, мы не можем его стрелковым оружием сбить. И таким образом они усиляют сигнал, который наши рэп-купола не могут подавить. И таким образом FPV достигают, скажем так, целей. Мы тоже используем такие технологии. Я специально умышленно не рассказываю о том, что делаем мы, потому что это наше личное дело, это наше ноу-хау, наша разработка. А рассказываю о том, что использует противник, потому что мы должны думать, как мы будем с этим бороться. И еще, Вася, я извиняюсь, что, может, задерживаю там наших служителей. Вот в борьбе с вражескими БПЛА формата Суперкам Орлан Зала помогает прибор, который изобрели наши ребята, он называется «Цукарок». Это маленький детектор, uh -huh. который показывает, что у вас над головой сейчас находится вражеский разведчик. К сожалению, у нас очень большая проблема с производством этого «Цукарка», потому что одна из частей э, «Цукарка» делается в Китае. А китайский завод, к сожалению, нам отпускает их в лимитированных количествах. Сейчас разработчики ведут э, деятельность, чтобы создать полностью независимое от Китая э, изделия. То есть эта маленькая коробочка начинает пищать и показывает, что над вами Бапола, разведчик противника и пишет на экране. Это, например, Суперкам или Зала или Ланцет. И вот такая маленькая коробочка спасает жизни. Также я учу, например, я написал целую специальную инструкцию, как за 4000 гривен любая воинская часть и может собрать своими силами приемник. Этот приемник они могут поставить у себя на командном пункте и отслеживать бопола противника. Я специально нарисовал в примерах, как выглядит спектр российских БПЛА. И прошу, чтобы массово люди масштабировали военные это изделие, собирали своими силами. Там просто я расписал пошагово. Вот, один, два, три. И это будет спасать жизни. Потому что как только мы видим, что БПЛА приближаются разведчика к нам, как я уже повторял, мы все делаем вид, что ничего у нас не происходит. То есть БПЛА улетел, мы дальше ведем активность, как, как и... То есть если мы не можем его хотя бы сбить, то мы должны минимизировать наши риски. Отже, товариство, два дві рекомендації, тому що справді зараз е, до тих чи інших людей, які так чи інакше дотичні до системи оборони, до е, пошуку якихось рішень, я знаю, точно з'являються зараз постійні запити на фронті. Мовляв, е, допоможіть рятуватися від тих дронів, допоможіть зрозуміти те. Скажіть про е, реальні системи там порятунку або виявлення ворожих дронів, що нам робити, за що зачепитися. Е, я знаю, що от Сергій е, флеш, з яким ми спілкуємося, він зараз каже там, наприклад, універс. Сально засоби боротьби проти FPV не існує, але щойно в ефірі він наприклад, озвучив, що в нас є засоби детекції ворожих розвідувальних дронів української розробки цукорок. Тому, будь ласка, можете послуговуватися цією технологією як одні з рекомендованих. Друге, читайте соцмережі, зокрема, і Сергія Флеша. Він розписує те про що щойно говорив інші засоби, які можна ну там максимально дешево та сердито масштабувати та виробити, тому що зараз справді у нас є серйозна. проблема із ворожими розвідувальними дронами над, над нами, навіть над телами, вже, над цивільними, не лише над військовими.